Смешно. Благодаря этим видео я познакомился с прекрасными СБУшниками. А как Украина пропускалась? Сам контрольный пункт стоял и выпускали туда. Конечно. А как? Обычно молча. Как пропускали? очередь машин стояла. Километровая. В Крым люди ездили. Как? Молча. А как я туда, по-вашему, попал? Через космос чешу. Рама Кали, футболка чудова, да? Вы опоздали на семь лет. Как выпускали? Молча. Ребята, ну хватит мне. Я в 19-м, люди ездили, да, все ездили в Крым. Потому что выпускала Украина, там встречали та сторона. И все, проверяли. Украина ставила печать в паспорт. Все. Сенсации не будет, ребята. Все давно проверено, перепроверено. Потому что провокации мне-то сраки абсолютно. У меня эти видео на канале есть. Да, люди без проблем все ездили. Конечно, даже законно было. У меня видео на канале есть. Посмотрите, как вернуть Крым называется, когда я интервью даю журналистам. Это очень любопытно посмотреть. Ну, а как нельзя ездить, так и не езжу. Нет, про Полтаву ничего не читал. Я там написала, что это старое видео, посмотрите, у меня сразу в Ну понятно. Я что, что, не они что это вчера ездил? 17 е год. Вот. Я даже не помню какой. 41 загиблий. Ой, вы шо. Это сегодня? Царство Небесное. 180 ран. Привет, ой, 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 ой. Ой, в институт, твою мать. Учебное заведение больницы. Так вот тоже в театре играю, блядь, знаете, тоже стрёмно. Всегда так стою. И думаю, не дай бог сейчас тут сколько людей в зале. Блядь, и что-то, пта, мать, да. становится а учебка, Вен. какая учебка? У вас везде, блядь, учебка. В жилой дом попадете, учебка. Туда попали учебка, туда попали ЗСУ. Какие учебки? Чё бы там в Полтаве была учебка? В торговый центр попали, тоже склад. Я украинка. И какая там учебка? В больницах учебка. Не знаю, ребята, куда, но это уже... И правда оправдываете. Нет, спортивных теплых не будет, будет Тайдай. Ага, им же надо как-то оправдать. А он шо я там в Харькове? ты куда ходить с тобой? Ты в Киеве, а я в Днепре. Куда я буду ходить с тобой? Коля в Киеве. На фитнес. Какая разница, куда это нашли? вот именно. школа в Сумской области тоже учебка. У нас на днях школу разбили молодственно, но там тоже здесь что-то было. Учебное заведение больницы 41, номер 108. Да, ужас. Я тоже такого знал. Ой, блядь. я хочу до этого рожево на 130 нет здесь лучше в инстаграме